Горит. Да, горит. Мне теперь, я боюсь, что я уроню, и ты меня потом изнасилуешь до Да смерти. похуй, она живучая. Я кроссы, блин, еще, конечно, веселые. Делаю трэп, я не слушаю клоунов Пав. Все, пизда моему велику. Поставьте лайк, он мне пизды надоест. Бля. Смотрите, украл у меня велик. Бля, что он мне оставил? Я сейчас спыжу. О, я ему камеру спыжу, нахуй. Вон этот пенис там катается, посмотрите. О, нифига ты себе махину какую купил. Да, крутая штука. Кстати, это твоя. Поэтому расскажи про нее. У меня слеза уже бежит просто. Блядь. Здравствуйте, вы на канале Ретро, и сегодня будет байк-чек моего снаряда. Oh my. Блять. Охуеть. Неужели мне придется на второй канал бэкстейдж записывать? Ты даже... Я затупил. Что мне сказать? Типа, вы на канале Ретро, сегодня Всем будет привет, обзор моего... Всем привет, вы на канале Ретро. Сегодня будет обзор моего велосипеда. Нет, Всё. байк-чек моего снаряда, все. Какого нахуй снаряда? Яиц своих, что ли? Окей, Бэма. Здорово, и ты на канале Ретро. Сегодня будет байк-чек моего BMX. Начнем? Итак, приступим. Рама на нем ВТП 2021 года. Рама сталь. Вилка Salt Plus Trust, тоже 2021 года. С дропаутом по 15 мм. Вынос руля with the people. Итак, начнем мой байк-чек моего байка на 20-х катках. Замечательно. У нас передняя втулка Эклад Кортес на промподшипниках. Задняя втулка тоже Эклад Кортес. Кассета. Обода Эклад Трипин. Покрышки ВТП Activate. Задний тормоз Эклад Талон, но я его не поставил, потому что он мне нахуй не нужен. Поразительно. Итак. Вилка Salt Plus Trust с дропаузом по 15 мм. Вынос руля ВТП Гусена Ктоплот. Фрезерованный алюминий, длина 48 мм, подъем 35 мм. Руль Salt Plus Trust 2 PC. Ручки руля Эклад Shogun и баренды Эклад Touch Bolt. Рулевая колонка Salt Pro, интегрированные промышленные подшипники. Каретка Salt 19 мм, мид, промподшипник. Гениально. Итак, сегодня мы приступим к байчеку моего велосипеда. У меня рама ВТП 2021 года, ВТП Trust. Вилка Salt Plus Trust, тоже 2021 года. Вынос ВТП Гусенек, потом руль ВТП 2 PC. Грипсы у меня Эклад, баренды у меня тоже Эклад. Седло у меня ВТП, подсидел у меня Salt Plus. Втулки у меня Эклад Кортес. Сзади стоит кассета, ну, все на промах. Педали у меня Эклад Центрик, шатуны у меня Salt Plus Light. Цепь у меня ВТП, звезда у меня ВТП Парагон. Каретка Salt Plus Mid на 19 мм. Покрышки ВТП, Activate. Что тут еще? Обода у меня Эклад Трипин. Камеры ВТП. Все. Футажи еще снимаю. Подожди, снимаю футажи. Йоу, ты Что мне подскажи, как снимать мне футажи. Это ты только на одной странице, чё? Неожиданно и приятно. Да. Ну да, можно мне интернет подключить, да? Можно, да? Ага, давай. На меня телефон садится. Сейчас. Че ты не согласился? Вкусненько. Блять. Да я уже наелся дома. Бонс-тест. Саня, ты же куда в клубу стоишь, я убью. Кто? Я в клубу? Да никогда в жизни. Не, я! Молчи.
тебя глаз не видит. Блядь, да серьезно. Мне похуй. Сраный айфон. Ты до скольки? Часов до 10, до 9 до 10. Похуй. Давай еще раз. Женя, съебался отсюда. Охуевший, блядь. Я тебя в бэкстейдж ставлю, ты охуел. Я бэкстейдж буду, блядь, делать, понимаешь? Вот я тебя в бэкстейдж ставлю, ты охуел, понимаешь? Я только настрою. Да мне насрать на эту розу, блядь, она и мертва. Она мертва, блядь, долбоебы. Все, блядь. Мы ждали, пока тут отсюда съебутся дети ебаные, которые мешали мне снимать. И пришел еще один здоровый ребенок, который снова мешает нам снимать. Да мне поебать на эту розу, честно. Сейчас самое главное не роза, а чтобы, блядь... Пошел. Рулевая у меня Саль. Да, и кстати, это не мой iPhone. Просто я шел, и вот он лежал. Кому надо, звоните 8928 169 72 65. Покупайте, 100 рублей отдам живым. iCloud заблокирован. Сбрасывайте и покупайте. Ты просто, блядь, встань. Короче, чисто сверху вот так вот наводишь. И Я на понял, меня. давай. Иди. Топиться? Фориды дом. Да блин, не... Чувак, у меня ж... Давай. Сюда иди, а то оттуда снимай. Всё, стой. Если что, я там под деревом где-нибудь. Ага. Раз, два, три. Полностью. Бля. Продолжаем интервью. И передняя втулка там рассыпалась полностью. Но он остался довольным, потому что продал я его довольно по дешевой цене. Вот, и получается 7 марта в 6 утра я поехал с родителями в Новочеркасск за вот этим предметом. Где ты его купил? В Новочеркасске, наверное, даже вот около центра города. Как ты его купил? Через что ты его заказывал? Нет, я приехал лично встречи. А где ты его вообще нашел? Объявление о продаже где-то там в магазин ездил? Авито. Расскажи вот о себе. Вот кто ты такой? Подожди. Я затупил, извиняюсь. Перекрути. Вот. Умею. Что, там остыл? Наверное. Это эспрессо? Он его не пробовал? Оно горькое пипец? Для меня не горькое, для него горькое. Ну, значит, все. Кофе как кофе. У меня и так материала много. Лайк. Кто хочет купить у меня запчасти, пишите мне на страничку ВК. Вот. Да. Глеб. Еще один вопрос. Один, может быть, еще два, но не важно. Хорошо. То есть от цвет там или что-то еще. Если честно, вот по этому поводу на цвет вообще как-то, ну, лично говоря, похуй. Потому что, ну, типа, цвет, ну, какая разница. Главное, что они нормальные запчасти. Пусть стоят, цвет не важен. Я считаю так. Стой! Ткну тебя рукой. Спасибо за просмотр. Данное интервью подошло к концу. Подожди, стой. Спасибо за просмотр данного интервью. Оно подошло к концу. Подожди. Снимаешь. Глеб! Выходи сюда! На балкончик! Просто смотрю. Я тут никогда не был. Ты бы сейчас зашел, там меня. Ёб с радостью. Ты столько лайков собрал, чувак. Я бы это в Телеграм выложил. У меня же Телеграм-канал есть. Слышишь, ферма на вкус. Это самое мое первое падение на нем. Так и так руль неправильно выставлен. Батя мой не батя катается. Ну тем более. Но батя твой не катается, поэтому он не знает, что нужно затягивать. По его прям мнению, на- вообще-то намертво. тут должны были подкрыльники быть. И тут еще вот эта хуйня, Ой, чтобы ну меня ладно, машина не все, сбила. хватит.